челюсть. Чья? Кабана. Видишь, вон клык. Да, сегодня на охоту. И завтра, и послезавтра, да? Ну, завтра, наверное, послезавтра посмотрим по погоде. Пойдем расстреляем коронавирус. А я раньше думал, когда первый раз услышал это слово, думал, что коронавирус передвигается на ножках. Когда первый раз узнал. Ты аккуратно деду грядку не помни. Ты будешь передвигаться как коронавирус.